Nothing else can stop me now. Jesus, because we have overcome. We have overcome by the blood of the Lamb. We have overcome through the glory of the cross. Nothing else can stop me now, Jesus, because you have overcome. We have overcome by the blood of the Lamb. We have overcome through the glory of the cross. Oh, nothing else can stop me now, Jesus, because you have overcome. Papi Dile, Papi Dile. Через кров Христа победили мы, через жертву на кресте. Не удержит нас ничто, Иисус, победу ты одержал. Give the Lord a shout of praise. Воздух ваша церковь. Склесним ему хвалу. The barriers are breaking with humble hearts. We are shaking the earth. Your love is shaking the earth. Barriers are breaking. Walls are falling. People are crying out to worship. Lift our hands to Jesus. Давайте поднимем руки. We have overcome. Мы победили. By the blood of the Lamb. We have overcome. Мы победили. The glory of the cross. Славою Христа. Nothing else can stop me now, Jesus. 'Cause you have overcome. Humble hearts, we are shaking the earth. Love is shaking the earth. The barriers are breaking with humble hearts. We are shaking the earth. Love is shaking the earth. Barriers are breaking. Walls are falling. People are crying. You are a holy God. And Lord, we lift our hands to you. And we say that you are a holy God. There is no one like you. No one compares to your glory, your power, your might, your strength. And so we all lift our hands.
церкви participate. We say that you're holy. И мы говорим, ты свят. Oh, you are holy. Ты святой. Yes, you are. Come to you right now. Termen Garisen Korche Fensima. And we cry out for your spirit. Jemek pagumen koho. We cry out for your revival, Father. Ми взиваємо пробуждення. We cry out, Lord Jesus. Ми взиваємо Господь Ісус. Your Holy Spirit would be manifested in this place. Щоб дух твій святий проявлявся на цьому місці. Ми взиваємо, щоб твій дух святий проявлявся по всьому лицю землі. И чтобы люди везде говорили, что нет никого, как наш Господь. Нет никого, как наш Господь. И, Отец, мы поклоняемся Тебе. И мы взываем к Тебе, Отец. Мы взываем к Тебе. With love's like a fountain, take me to the place where you dwell. I
can feel your spirit, a rushing wind I'm hearing. God, I'm crying out for so much more. Твой ветер свежий, Господи, я взываю к Тебе, я нуждаюсь в Тебе, наполни меня Твоим присутствием, я хочу знать Твое благоухание, я взываю к Тебе, прикоснись ко мне, наполни меня Твоей любовью, и пусть Твой Дух Святой течет во мне, и мы взываем к Тебе, Господи. Взываем к Тебе о Твоем Духе. Мы поднимаем к Тебе свои руки. И единым голосом мы взываем о Твоем Духе. Speak to your mountain, love's like a fountain. Take me to the place where you dwell. I can feel your spirit, a rushing wind, I hear it. God, I'm crying out for so much more. Fill me with your presence. I wanna know your fragrance. God, I'm crying out. Touch me now. I feel the breath of God. I feel the touch of love. I feel your spirit flowing through my legs. Let's lift our hands to Jesus. Sing to him loudly. Lift a mighty voice to Jesus. Hallelujah.
lift our hands with one voice. We cry out for your spirit, God. And we cry out for you, God. We cry out for your spirit, God. We lift our hands with one voice. We cry out for your spirit, God. Неважно, что происходит, мы всегда можем сказать: Господь наш Бог, Он на высоте, навсегда, навсегда. Его царство, оно будет править. Аминь. Воскликни Господу хвалу. Господу, на высоте, слава Господу, на высотах. Царствуешь вовеки. Слава тебе, превознесенный Бог. Во веки ты царствуешь. Навсегда. Царство твое будет стоять крепко.
Потому что Он достоин. Он достоин принять всю хвалу. Мы поклоняемся. Мы поклоняемся Тебе. Ты единственный, кто достоин всей славы. Поклоняемся Тебе. Ты единственный, кто достоин. Иисус, Ты достоин. Я в Тебе, а Ты во мне, мой Господь. И никто не разделит нас. Всегда возле меня. Ты не изменяешься. Все возможно для Тебя, Иисус. Его имя превознесено выше всех имен. Подними свои руки к Иисусу и скажи: Иисус, перед именем Твоим трепещут все. Мы поклоняемся Тебе. Мы поклоняемся Твоему святому имени. Ты умер и воскрес. И спас нас от греха. Завоевал победу. И любовь Твоя освободила меня. Спасибо, Иисус. Ты умер и воскрес. И Ты спас мир от греха. Ты одержал победу. Твоя любовь освободила меня. Ты умер
воскрес, кровь свою пролил, кровь свою пролил, побежденный, не имеет сил, о, ты умер. Воскрес, спасибо, кровь свою пролил, побежденный грех, не имеет сил, ты умер и воскрес, ты умер и воскрес. Thank you, Father. I thank you that your love has set us free. When you died on the cross, your love set us free. Father, when you were on the cross, you were thinking about all of us. You were thinking of the world. And you said that it is finished. Свершилось. Я одержал победу. Я победил, чтобы братья и сестры во Христе, они могли поднять свои голоса и поклоняться мне в моем святилище. Спасибо тебе, Иисус. Спасибо, Иисус. И Господь, когда мы думаем о жертве, которую ты совершил на кресте, все, что мы можем сказать, это то, что ты святой. Holy, holy, holy. Святой, святой, святой. Господь, Бог всемогущий. Ты святой, Отец. Спасибо, Иисус.
Давайте поднимем руку Иисусу, ибо Он святой, Он святой. Ты прославлен, Отец. Мы любим Тебя, Иисус. Мы любим Тебя, Иисус. Ты единственный, кто достоин. И если вы смотрите через Бог ТВ прямо сейчас, или если вы смотрите через God TV, просто поднимите свои руки к Иисусу. Потому что, когда мы поднимаем к Нему руки, мы говорим: «Боже, вот моя жизнь». И мы говорим: «Боже, вот мои плюсы и минусы, и вот все, что я есть. И я поднимаю к Тебе самого себя, как живую жертву. И неважно, где ты сейчас, но просто подними свои руки к Нему и поклоняйся Иисусу всем твоим сердцем, всем твоим разумением, и говори, что Он святой, Он святой». Он святой! Он святой! Bible says, "Blow the trumpet in Zion." Библия говорит: «Вострубите трубу на Сионе». And so we're going to blow the trumpet today. Поэтому мы будем трубить сегодня. When the children of Israel, когда дети Израиля, они ходили вокруг Иерихона, the walls came down, стены пали. Тогда, когда они кричали Господу, когда они дали Ему всю честь и славу, когда они трубили в шафар, когда они трубили в трубы, стены рухнули. И я верю, что когда мы в Божьем присутствии, каждая стена, она падет. Каждая стена будет разрушена во имя драгоценного Господа. Иисуса Христа.
о Твоїй силі. Ми взиваємо за Твій огонь. Ми взиваємо о Твоїй силі. Ісус! Ми взиваємо о Твоїй силі. Ми взиваємо о Твоєму огні. Ми взиваємо о Твоїй силі. Ісус! Ми взиваємо к Тебе Твоєму огні. Ми взиваємо к Тебе Твоєї силі. Ісус! Ми взиваємо о Твоєї силі. Ми взиваємо о Твоєму огні. Ми взиваємо о Твоєї святості. Ісус! Lord, release your power. Господь, висвободи Твою силу. Ми взиваємо. Даже сегодня высвободи исцеление сегодня вечером. Высвободи Твою исцеляющую силу. Освободи силу исцеления, Господь. Высвободи силу исцеления. Твою силу. И мы взываем тебе о Твоем огне. Мы взываем о Твоей силе. Мы взываем о Твоей славе, чтобы она наполнила народы, наполнила народы. Народы. Наполни народы. Если вы имеете болезнь в вашем теле, я хочу, чтобы вы подняли руку, если вы хотите получить исцеление, если вы нуждаетесь в исцелении. Только если вам нужно исцеление, поднимите руку. И те, кто присоединились к нам через God TV, мы попросим Бога сегодня высвободить исцеление в этом здании и для всех наших зрителей. И я хочу, чтобы люди, которые вокруг, они
повернулись и спросили, что ты хочешь, чтобы Господь сделал для тебя сегодня. Поэтому сегодня все, кто нуждается в исцелении, мы будем молиться за вас. Вы все служители исцеления. Повернитесь к человеку, кто поднял руку, и давайте будем молиться. И я буду вести в молитве отсюда. Положите руку на каждого, кто болен. Высвободи силу исцеления. Мы запрещаем раку во имя Иисуса. Мы просим о чуде. Мы просим за исцеление. Мы просим, чтобы лейкемия сегодня была исцелена. Мы просим, чтобы болезни костей были исцелены сегодня. Мы просим, чтобы ты исцелил глаза. Все болезни, которые связаны с глазами. У многих из вас есть боль в вашей шее и спине. Если это вы, просто помашите рукой. Господь, я говорю прямо сейчас к спинам. Многие люди имеют эту проблему. Я прошу тебя, чтобы шеи, чтобы спины были исцелены от боли сегодня. Мы ложим наши руки на больных. Ты исцелишься во имя Иисуса. Иисус, ты целитель. Больше. Ранами твоими мы исцелены. Иисус обеспечил для нас исцеление на кресте. Мы просим о силе воскресения, чтобы она была высвобождена сейчас. Мы запрещаем духу смерти. Мы запрещаем духом мучения. Мы просим об освобождении, об исцелении прямо сейчас. Сила воскресения. Сейчас. Сила воскрешения. Рак, уходи. Лейкемия, будь исцелена. О, Дух Святой! Это место твоей славы. Наполни это место. Наполни это место твоей славой. Наполни это место.
Твоей силой воскрешения. У некоторых из вас есть дети или внуки, которые больны сейчас. И они здесь не на собрании. Но в вашем сердце есть желание помолиться за них сегодня. Если это вы, поднимите свою руку. Держите свою руку высоко. Повернитесь. Я бы хотел, чтобы по два или три человека вы молились вместе за каждого из этих детей. Назовите их имена. Спросите у человека, как зовут твоего ребенка. И в одном предложении скажите, чем он болен, что должно быть исцелено. Отец, мы просим тебя сейчас. Простри твою руку, чтобы исцелить их сейчас, этих детей. Высвободи силу Божию для исцеления детей. Сегодня вечером высвободи ангела Господня. Мы приказываем болезни сейчас уйти. Мы приказываем болезни уйти. Мы просим Твоего исцеления, Господь. Излей на этих детей сегодня, сегодня. Даже те дети, которые далеки, исцели их сегодня. Чудеса сегодня. Исцели детей, сыновей, дочерей. Твою кровь исцели, через Твоей силой, воскресение. Славой, о Бог. О Бог. Спасибо, Иисус. Мы возвеличиваем силу Твоей любви. И мы верим, что Ты движешься сегодня. Если сегодня за вас молились в зале, подвигай своим телом так, как ты не мог делать раньше. Если болело плечо, сделай что-нибудь то, что ты не мог делать раньше. Очень часто сила Божья начинает двигаться, когда мы делаем шаги веры. Аминь и аминь. Спасибо, Господь. Спасибо, Иисус. Мы любим Твое водительство, Иисус. Присаживайтесь. Спасибо, Филипп. Спасибо, группа прославления. Потрясающая группа прославления. Барабанщик, ты хорош. О, мне это нравится. Вся команда очень хороша.
Я понял, когда есть музыканты, которые знают, как двигаться в духе. И когда группа прославления может спонтанно двигаться. Я увидел, что намного больше происходит, если помогают музыканты и певцы таким образом. На каждом собрании нет времени для этого. Но сегодня это было хорошее время, чтобы несколько минут в этом подвигаться. Сегодня у нас особенное послание от Господа. Посланник Божий, то есть Пол Зин. Я знаю Пола несколько лет. И я хочу его представить некоторым из вас. 50 лет Пол уже в служении. Но у него уникальная есть возможность была быть вовлеченным очень сильно в служение исцеления. А за годы его спрашивали, какова была Кэтрин Кульман, каков был Орел Робертс. Я могу назвать около десятка знаменитых служений исцеления по всему миру. Я не назову каждый из них, но Пол вместе со своим отцом участвовали в этих служениях много лет. Зачем я вам это рассказываю? Он немного только поделится с вами об этом. Пол не хочет привлекать внимание к большим личностям, именам. Он всегда хочет привлекать внимание к Господу и соединять людей с Ним. Но есть очень много уроков, которые можно почерпнуть из этих, от этих знаменитых служителей. Некоторые уроки славные, а другие очень болезненные. И Бог использовал также Пола построить большую церковь. В Джексонфилд, Флорида. Очень большую церковь, несколько тысяч человек, подобно той, в которой мы сейчас находимся. Она очень известна во всей Америке. Но ему даже это не важно. Но он любит церковь, но ему репутация, как большого человека, не важна. У него есть очень много церквей под его водительством, лидерством. Но сегодня он будет служить словом. Он не впечатляется от больших служений или имен. Он имеет глубокое уважение к ним, но не впечатляется, не завораживается. Я думаю, Господь хочет научить нас чему-то из тех дней, некоторые уроки показать. Одно из имен знаменитых в служении исцеления — это человек по имени А.А. Аллен. В 50-х годах он собирал собрание от 10 до 15 тысяч человек и очень много выдающихся исцелений. Когда Полу было всего 6 лет, он пел для Аллена на сцене. То есть он начинал как поющий мальчик. Даже в раннем возрасте приглашали его знаменитые служители для того, чтобы он пел. Очень здорово слышать истории о служителях исцеления, знаменитых, потому что это созидает веру. Но
Но некоторых людей глаза сосредоточены на служении исцеления только. И Пол знает очень хорошо, что сила не в этих мужчинах и женщинах. Ему нужно только выбрать какой-то слабый или немощный сосуд. Вот все, что ему нужно. Но я думаю, что даже сегодня Господь касался людей. Через таких людей, как мы, обычных людей. Не обязательно, чтобы знаменитый человек приехал. Потому что воскресший человек среди нас. И так как он среди нас, у нас есть уверенность, что мы можем прикоснуться к Богу. Итак, Пол, я надеюсь, ты расскажешь нам несколько историй. Некоторые из них я уже слышал. Но в основном я знаю, что ты хочешь учить принципам. Потому что ты предан идее, чтобы мы любили Иисуса. Давайте поприветствуем Пола Зинка сейчас. Горячим армянским приветствием. Бог да благословит вас. Я хочу поблагодарить Сергея Шедловского и то движение искателей Бога, которое Бог начал через него. Мы сотрудничаем уже 7 лет. Is a ministry established by the Holy Spirit for all of the former Soviet Union. Служение искателей Бога было основано Святым Духом для всего бывшего Советского Союза. The vision is to bring God's people together. И видение, чтобы соединить Божий народ. To pray for revival in their land. И молиться за пробуждение в земле. Очень похоже на служение Майкла Бикла. Они в гармоничном содружестве и в Америке, здесь, ну и во всем мире. И хочу поблагодарить также и вас. Пастор, спасибо, что открыл свою церковь. Не все пасторы имеют такое видение, как у тебя. Нужен человек веры и человек смелый. Я на самом деле полюбил армянский народ, должен вам сказать. Вы замечательные. Гостеприимство этой земли потрясающее. Поаплодируйте себе. У вас потрясающая история. 100 years from a literal Holocaust. Насколько я понимаю, вы праздновали столетие геноцида, и это был по-настоящему Холокост. Но пусть вашим отождествлением будет не это. Потому что вы больше, чем эта трагедия. Your identity is you are the first nation on earth to declare yourself a Christian nation. Ваше отождествление должно быть с тем, что вы являетесь первой нацией, провозгласившей себя христианской. That means you're a nation with great vision and insight into the realm of the kingdom of God. Это означает, вы как народ даете понимание и проникновение в Царство Божие. But you're only getting started. Но вы только начали. I pray you were here when the prophecy about Armenia and the teaching that came forth was so powerful. If you were not here, you need to get that
Я бы хотел, чтобы вы были здесь, когда звучало учение пророческое об Армении. Если вас не было, то обязательно возьмите запись. Бог работает во времена и сроки. И через несколько моментов я поделюсь с вами этим. But it's been requested of me to share some of the experiences that I had witnessed for myself. Но мне попросили рассказать несколько свидетельств, которые я лично видел. I was born into a family that my father was a full gospel preacher. Я родился в семье, в которой глава был проповедником полного Евангелия. Мой отец. У него было очень много хороших отношений, связей. В Америке в то время происходило так называемое пробуждение исцеления. One of the things that I loved about my mom and dad is they would always expose the children to the things of God. Мне очень благодарен папе и маме за то, что они всегда знакомили нас с движением и делами Бога. Я видел так много замечательных вещей, которые происходили в мое поколение. Бог производил их. Бог брал, использовал простых людей, укрепляя их помазанием Святого Духа. Многие из них сами были подняты с одра болезни. Бог исцелял их. А туберкулез, например, был неизлечимой болезнью в те времена. Орел Робертс был избавлен от смертной болезни. И Бог дал ему исцеляющее помазание. Кэтрин Кульман начала служение в 14 лет. Дело не в том, насколько сильная личность, которая служит, дело в том, насколько сильным является помазание. Несколько историй расскажу вам, о которых я знаю. Я бы хотел начать с человека по имени Лестер Самрал. This man was a mighty man of God from his youth until he was in his 90s. Это был очень сильный Божий человек с молодости до 90-х своих годов, 90-летнего возраста. He raised up more ministers with the healing anointing than any man I know. Он воспитал больше служителей исцеления из всех, кого я знаю. У него было мощное служение в Маниле, Филиппины. Но вот как зародилась эта история. Он по водительству Святого Духа, по призванию Божию отправился туда. Люди его не знали. И у него не было много денег, чтобы осуществлять служение. Он читал английское издание газеты в Маниле. О девочке-подростке. Это было на первой странице филиппинской газеты. Эта девочка привела в ужас всю Манилу. Своими очевидцы видели своими глазами, как кто-то кусал девочку, и оставались следы от зубов даже на спине.
Демоны поднимались из ада и кусали физически ее тело. Люди были очевидцами, и это было также запечатлено на фотографиях в газете. Она настолько была сильно одержима, что могла проклясть человека, и тот умирал. Психиатрические клиники ее не принимали. Единственное, где могли ее удержать, это тюрьма. Они поместили ее в тюрьме, в отдаленной камере, вдали от всех заключенных. Пищу ей давали тайком, чтобы она не заметила, просовывая в скважину между полом и решеткой. Она прокляла начальника тюрьмы, и он умер. Очень сильная бесовская сила была в этой девочке. Когда Лестер Самрал прочел газету, то Дух Святой сказал ему: «Я хочу, чтобы ты пошел и освободил эту девочку, одержимую». Он несколько дней писал запрос на разрешение начальнику тюрьмы, и тот не пускал его. Он каждый день пытался проникнуть в тюрьму, чтобы встретиться с этой девушкой. В конце концов, начальник тюрьмы сдался и разрешил ему войти. Но при этом сказал: «Мы не ответственны за тот вред, который может тебе быть причинен». Он зашел в тюрьму и произнес очень простую, на самом деле очень простую молитву. Есть сила в имени Иисуса. Есть сила в крови Иисуса. Кровь никогда не теряла своей силы. Девочка мгновенно была освобождена от бесов. И свидетельство об этом исцелении разместили в газетах. Много недель читатели наблюдали за историей этой девочки. Когда Бог исцелил ее, это стало историей номер один во всей нации. Лестер Самрал выходил на площадь городскую и построил сцену из бамбука. Небольшую звуковую систему, аппаратуру арендовал. И начал проповедовать Евангелие. На каждое собрание приходило около 100 тысяч человек. Десятки тысяч человек отдали свои жизни Иисусу Христу. Вот я скажу вам, как я узнал эту историю. Лестер Самрал очень близко дружил с моим отцом. Фактически, Лестер Самрал пригласил моего отца переехать в Филиппины, но папа не чувствовал водительства Божия для этого. Лестер приехал в дом моего отца, и проповедовал в церкви моего отца в воскресное собрание. Church had built a small house for my father right beside the church building.
Около церковного здания церковь построила домик для жизни моему отцу. Лестер приходил в дом моего отца, они садились в кресло друг напротив друга. И как мальчик-подросток я садился между ними. Я хотел слышать, что делал Бог. И поэтому он начал рассказывать историю этой девочки одержимой. И через час примерно папа обратился ко мне и сказал: «Сынок, я забыл выключить свет в церкви, ты бы мог пойти выключить свет?» Это была очень старая церковь. И для 10-летнего мальчика было страшновато туда заходить. Но я вышел из домика для того, чтобы выключить свет в церкви, в здании церкви. Но я выключил все выключатели, кроме одного около входа. Перед тем, как выключить этот выключатель, я посмотрел на лестницу, ведущую в подвал. Вы должны помнить, что я только что услышал историю о том, как бесы кусали девочку. И эти лестницы, эти ступеньки мне показались лестницей в ад. Я выключил свет, взялся за ручку дверную, и она была закрыта изнутри, изнаружи, то есть. Я начал кричать от страха. И папа с Лестером Самралом услышали меня в домике. И пришли меня спасать. На меня это произвело глубочайшее впечатление. It made me realize how powerful the hand of God could be in people who gave themselves to the Spirit of God for His will. Мне это напоминает всегда, насколько могущественной может быть рука Божья на людях, которые отдались полностью Богу. I was in an Oral Roberts meeting many years later. Много лет спустя я был на служении Орала Робертса на собрании. К тому времени было 12 или 13 лет. Орал Робертс сидел на сцене. И мимо него проходили люди один за другим. Он молился за каждого, и те продолжали двигаться дальше. Он всегда спрашивал у человека, которому нужно было исцеление. Два вопроса всегда задавал. А является ли Иисус Христос Господом твоей жизни? И второй вопрос. Веришь ли ты, что Иисус тебя исцелит? И на основании ответа он начинал молитву. Вместе со своим отцом я сидел в секции пасторской впереди. И я видел много-много невероятных исцелений. Палатка вмещала 10 тысяч человек. Но в одной секции, одна секция была закрыта шторами, как здесь. За этими шторами были люди с очень тяжелым состоянием. Но я настолько сильно хотел видеть, как движется Бог, что проникал за эти занавески, шторы, несмотря на то, что мне нельзя было. И
Я своими глазами видел ребенка, у которого была голова в четыре раза больше, чем у взрослого человека. Ребенок даже не мог удержать свою голову. Я видел, как Орел Робертс молился, противостоял дьяволу, и голова мальчика стала, ребенка стала нормальной. Но дело не в Орле Робертсе. Он всегда призывал имя Иисуса и кровь и силу Иисуса Христа. Можете сказать аминь? Когда я был в младших классах, тогда служил человек по имени А.А. Аллен. У него тоже была огромная палатка, он был служителем исцеления. На нескольких его собраниях, как мальчик, я даже пел. Однажды вечером в палатке исцеления на сцену поднялся маленький мальчик, который был в шортах. Одна ножка была нормальная, обычная, как у людей. А другая ножка была кость, обтянутая кожей, не было мышц. И мое сердце очень стучало сильно от сострадания к этому ребенку. Когда А.А. Аллен помолился за ребенка, он противостоял демону во имя Иисуса. И приказал, чтобы мышцы появились на ноге. Появитесь на ноге во имя Иисуса Христа. И когда, так как мы сидели рядом, то видели своими глазами, как мышцы стали расти на ногах до нормального состояния. То есть обе ноги были абсолютно идентичны. После этого он призвал к алтарю, к покаянию людей, и тысячи людей вышли вперед. Немножко расскажу вам об Орле Робертсе. В начале 50-х годов в Джексонвилле начал служение Орел Робертс. Он приехал туда. Это город, в котором я являюсь пастором. Он растянул свою огромную палатку для исцеления и пробуждения. Больше 10 тысяч людей вмещалось в эту палатку. Многие из них были очень больны. Но поэтому они и пришли на собрание. Поэтому их мужья, их жены приводили их, потому что хотели, чтобы их родные исцелились, возлюбленные исцелились. Я говорю не о одном чуде исцеления сейчас. Орел Робертс сказал мне позже. Он лично со мной поговорил. И все это было снято на видео. Все, о чем было написано в газетах. Джексонвилл был единственным городом, в котором каждый абсолютно человек в палатке был исцелен, до одного. Очень многих были очень серьезные заболевания.
были, люди были калеками, не могли видеть или слышать, все были исцелены. У меня была честь служить в штате университета Орала Робертса. За несколько недель до его смерти он пригласил своих сотрудников для того, чтобы поговорить с ними. После того, как он 30 минут говорил с ними, мы, каждый из нас подошел, чтобы поприветствовать его. В то время он не очень хорошо видел и слышал. Это из-за того, что он был стар. Я преклонился к Орлу Робертсу и сказал ему, зная, что он не видит меня, не может узнать. Он мог только очертания видеть, но лицо не различал. Я нагнулся и сказал, Орл Робертс, это Пол Зинг из Джексонвилля. У меня же даже есть фотография на iPad этого момента. Я спросил его, ты помнишь, что произошло в Джексонвилле? Он расплылся в улыбке. Он сказал, Пол Зинг, это единственный раз в истории моего служения, когда каждый в палатке моей был исцелен. Даже до сегодня это самое удовлетворительное служение, которое у меня было когда-то. Помните, как Господь жалился однажды над людьми и исцелил их всех? И поэтому нам нужно снять ограничения, которые мы сами накладываем на Бога. Когда мне было примерно 12 лет, Орел Робертс приехал в наш город, рядом с моим отцом начал служение. Он опять расположил свою огромную палатку. И я помню эти исцеления, ведь я вам рассказываю только немногие из них. Были сотни и тысячи чудотворений, чудесных исцелений. Были собрания утренние и собрания вечерние. Мой отец знал Орла Робертса и проводил время с ним какое-то. Между двумя служениями. И мне дали разрешение, я получил разрешение от охраны палатки отдыхать в палатке во время перерывов. Но я не хотел отдыхать. Я поднимался на сцену и ложился на ней прямо за кафедрой. Что-то от Духа Святого влекло меня к помазанию. Ну, предположим, 40 лет до этого. 40 лет назад я говорил в университете Орла Робертса. В аудитории присутствовало 3000 студентов. Орел Робертс зашел в аудиторию, я был за ним. И все студенты начали делать вот так своими руками. Они таким образом изобразили букву О.
И Аврора спросил своих сыновей, а что они делают, что это такое? Но все студенты сделали руками букву О для того, чтобы выразить свое почтение. На этом собрании студенческом я рассказал свою историю о том, как я лежал за кафедрой на сцене в палатке. Моя история именно та, которую я хочу сегодня рассказать. Оставайтесь очень близко к помазанию. Тебе не нужна религия. Тебе нужно Божье присутствие. Присутствие Божье — это то, когда, где высвобождается сила Божья. Когда прославление звучит, тогда приходит помазание. Но когда мы выходим и становимся за кафедру, или ложимся за кафедру, это не означает буквально, чтобы вы выходили сюда. Но в своем сердце, чтобы вы были влекомы к Божьему присутствию, к присутствию помазания Божьего. Я расскажу вам еще две истории. И затем буду учить принципам. Я хочу вам рассказать о человеке, который не был так известен, как Орел Робертс. Он не настолько известен, как А.А. Аллен. Его звали Лерой Джинес. В то время мне было 16 лет. И у него была исцеляющая палатка. Он был учеником, личным учеником А.А. Аллена. И очень много замечательных чудес происходило в его служении. И в 16 лет мне дали работу. Были микрофоны тогда, но они соединялись с усилителем длинным шнуром. И моя задача была носить этот шнур за Лероем Джеткинсом, чтобы он не запутался между стульями. Он даже ходил и спускался в ряды и призывал людей прямо из собрания, чтобы молиться за них. И когда мне было 16 лет, мои глаза сосредоточились на конкретной одной женщине. У нее на лице была раковая опухоль. Это была открытая рана, которая занимала все лицо. Лерой Джеткинс видел эту женщину, и в него было он был движим состраданием. Я держал тогда шнур от микрофона. Поэтому расстояние между мной и Лероем было таким, как между мной и братом. Он просто сказал: «Во имя Иисуса Христа будь исцелена». Эта раковая опухоль упала с ее лица прямо к моим ногам. Мне это не очень-то нравилось. Я отскочил назад. И я в первую очередь хотел посмотреть состояние ее лица. Но кожа была чистой, как у ребенка. Кто-нибудь может прославить Бога в этом зале? Да будет Богу слава! Теперь я хочу рассказать вам о
Я хочу рассказать вам о личном друге моем. Она сейчас с Господом. Но около 40 лет я следовал за ее служением. Ее зовут Бетти Бакстер. Вы можете в YouTube или погуглить, в общем, ее свидетельство услышать. Бетти Бакстер была рождена horrific. Она родилась как Бетти Бакстер, родилась как скрюченная девочка, ее тело было искорежено. У нее в спине была огромная дыра вот такого размера. Ее руки и ноги были скрючены. До подросткового возраста она все время лежала или в коляске, или в постели. Она не могла посещать школу. Ее любимым занятием было сидеть у окна в доме ее матери и слушать, как играют дети. Но внутри нее была вера. И она продолжала говорить своей маме, что однажды я буду играть с этими детьми. Однажды Бог исцелит меня. У Бетти Бакстер было посещение от Господа Иисуса. Он сказал ей, в определенное время, в определенный день я приду, чтобы исцелить тебя. Она настолько была в восторге, что всем рассказала об этом. Большинство людей ей совсем не поверили. Но был один, кто действительно поверил. Это была ее мама. Мама сказала, я верю тебе, и я куплю тебе платье и туфельки. Эта девочка никогда в жизни не носила обувь. Ее мама соединилась с ее верой. Настал день, и часы двигались к тому моменту, когда Иисус обещал прийти. В это время вся деревенская община церковная смотрела за происходящим. Дом наполнился людьми. Даже был репортер газеты с камерой. По мере приближения времени часовой стрелки, она все больше возбуждения приходила. Она говорила, «Мама, приготовь мои туфли. Мама, приготовь мое платье. Иисус придет. Он сказал мне, что придет. Мама, я так возбуждена. Мама, что мне сделать прежде всего, когда я буду исцелена?» Ее вера была настолько сильной, что в тот момент, когда Господь сказал, что придет, ветер пронесся по этому небольшому домику. Люди могли видеть это, люди могли слышать его. Это было, наверное, как день Пятидесятницы. Они слышали, как трещат ее кости. Ухахуме мечка.
I say stood up, when she was held up, she would be no higher than this, even though she was Когда ее поднимали, то она была не выше вот такого роста, метра одного, несмотря на то, что была подросток, потому что было скрюченным тело все. Но начали трещать кости. Она начала кричать. А мама начала славить Бога. Она была полностью исцелена. На 100%. Силой Иисуса Христа. Следующие 20 лет она ездила с Оралом Робертсом, рассказывая свою историю. Когда она была исцелена, были живые свидетели этого чуда. Какое это отношение имеет к нам сегодня? Иисус Христос, тот же вчера, сегодня, вчера, сегодня и вовеки. Армения. Господь посетит вас, демонстрируя силу. Атеисты могут и не поверить вашему посланию. Может быть, академики или ученые будут смеяться над вами и ругаться на вас. Может быть, мертвые религиозные церкви будут смеяться над вами. Но они не смогут отличать чудеса исцеления видимые, явные. Аллилуйя. Аллилуйя. Чудеса Иисуса должны быть на первых полосах газет. Мне надоело, когда мир в заголовках своих унижает христианство и славит гомосексуализм. И не разрешают иметь частные христианские школы. Они контролируют содержание посланий. Но вы не должны молчать. Вы должны быть сильными людьми. Пророчества, которые вы слышали об Армении вчера, почему сейчас прозвучали? Почему так долго они были как бы скрываемы? Это потому, что Бог действует во временах и сроках. Бог не прячет их от вас, Бог хранит их для вас. Самая большая угроза истине, самый большой враг истины — это молчание. Ты не можешь это удержать в своей церкви. Об этом нужно вещать на всю страну. Нужно в классах преподавать эти пророчества об Армении. История Божья для вашего народа так же реальна, как любая другая история. Когда вы принимаете слово от Бога, когда вы принимаете откровение от Бога,
Вы также получаете ответственность за это откровение. Это не то, что вам нужно просто слышать. Это не просто, чтобы вы знали об этом. Есть марширующие ряды в Божьей армии. Пару пунктов, которые я поделюсь с вами, которые я знаю, что Бог хочет, чтобы вы услышали. Есть три вещи, о которых Бог хочет, чтобы вы знали и исполняли. Когда воля Божья и время Бога соединяются вместе, это называется конверсия. Время и цели Бога сочетаются. Вы получили слово о своем народе. Мы знаем, что день Господень приближается. И когда время и цель соединяются, тогда происходит взрыв Божьей воли. Библия говорит в Галатам 4:4, Бог послал Сына Своего в полноту времени. Когда настала полнота времени, и для Армении есть полнота времени. Время, когда Бог хочет использовать вас выше любой другой нации. Это ваше время. Церковь. Мы не вычислениями движимы. Мы движимы откровением. Не пытайтесь прокалькулировать Бога, позвольте Ему показать вам следующий шаг. За последние несколько дней Бог открыл скрытую ценность Божьей воли для Армении. В ваши дни может быть, вы и слышали что-то, но не знали, где это в Библии. Последние 5 дней Бог это открыл команде Майкла Бикла. Они ничего этого не знали. Ничего не знали об Армении. Они ничего не знали о земле, об Арарате, о народе. Они об этом узнали только, когда приехали сюда. Потому что это была полнота времени, чтобы ее открыть. Церковь Армении — это ваше время. Сейчас. У вас есть приказ маршировать. Шагом марш, то есть. Вы как раз те, которые должны стартануть. Дело не в том, какова история эволюции, гомосексуализма, о том, что делает правительство, не так. Но история должна содержать, что Бог делает в Армении. Это здание недостаточно велико. Потому что жатва последних времен шокирует мир. The biggest sin of the church.
Самый большой грех церкви, что их видение Иисуса мало, или они видят маленького Иисуса. Вам надо признать, насколько велик и могущественен Иисус. Библия говорит об учениках, они шли повсюду, проповедуя Евангелие, и знамения следовали за ними. Недостаточно, чтобы только пастырь ваш нес помазание, потому что вы не платите зарплату пастырю или штатным сотрудникам, чтобы они вместо вас делали работу. Нужны исцеления в каждом сообществе, в каждом районе. Вам нужно приводить людей в Дом Божий, чтобы записывать их и быть свидетелями этого. Свидетельствовали, чтобы об этом. Я здесь, чтобы сказать вам, что самый влиятельный человек в вашем городе. А в семье этого человека должно произойти чудо. Когда это чудо произойдет, это в обществе пустит волны шокирующие. Бог ТВ, Гад ТВ, вам нужно услышать это послание. Есть всемирное движение Божие, которое грядет. Это может быть в какой-то степени в Америке, но это будет в Армении. Это будет, когда покаяние за 60 тысяч абортов будет. В Америке было 60 миллионов абортов. Это грех против Бога. Это грех против человечества. И нам нужно покаяться в Америке. Но вы отмечены, Армения. Для пробуждения последнего времени, которое потрясет нации. У вас нет времени на разделение. У вас нет времени на церковную политику. У вас есть один главнокомандующий, его зовут Иисус. У вас есть одна цель — исполнить волю Бога для Армении в этот момент истории. Я должен вам сказать, Бог не обитает с неправедными. Божий Дух не будет обитать в вас, если вы живете неправедно. Бог не поднимает просто большое собрание, церковь. Он поднимает невесту. Праведную, чистую, святую. Когда вы поднимаетесь праведными, чистыми, святыми, Бог доверит вам высочайшее помазание. Это не время играть в игры с Богом.
Нельзя одной ногой быть в мире и одной ногой в царстве. In the day that you seek the Lord with your whole heart, His glory, His blessing will come upon you. В день, когда вы будете искать Бога всем сердцем, Его слава и Его помазание придут. This prayer movement of Sergey and God seekers. Это молитвенное движение, которое возглавляет Сергей и искатели Бога. It's calling all of the former Soviet Union. Призывает. Right now, at this moment, Armenia. Призывает весь бывший Советский Союз, что сейчас, именно сейчас, в этот момент, в Армении, выходит из них и отделяется, говорит Господь. Не прикасайся к нечистому. Воздай славу Его имени. Поклонись Богу в красоте Его святости. Purify your hearts. Очищайте сердца ваши. Righteousness is God's power will come. Потому что где праведность, Божья сила придет. And the destiny of the Lord will come to a people who give themselves completely to the will of God. И судьба Божья будет открываться тем людям, которые полностью отдадут себя Богу. My question tonight is, will you do that? Мой вопрос к вам сегодня: будешь ли ты это делать? Будете ли вы этим народом? Будете ли вы писать Божью историю? Посвятите ли вы себя? Сделаете ли вы все возможное от вас, чтобы ходить в святости перед Богом? Я не верю. Это не очень-то хороший ответ с вашей стороны. 3, 4, 5. Будете ли вы армией? Будете ли вы сильным народом? Будете ли вы ходить в силе Пятидесятницы? Будете ли вы действовать в чудесах, знамениях и силах? Проголосуйте сейчас. Сделайте заявление сейчас. Если вы посвятите себя пробуждению, если вы посвятите себя тому, чтобы сделать видимыми чудеса Божьи, я призываю вас, встаньте сейчас и возвысьте голос, как трубный. Аллилуйя, давайте же. Свят Господь! Свят Господь! Свят Господь! Мы принимаем Твое пророческое слово. Армения будет спасена. И в Армении будет пробуждение. Принеси Твое присутствие, Бог. Пусть придет Твое присутствие сейчас, Господи. Мы жаждем и алчим Его. Сейчас, Господи Иисусе. Пусть в этом месте течет исцеляющая сила Иисуса во имя Иисуса Христа. Будь исцелен. Во имя Иисуса Христа будь освобожден. Во имя Иисуса Христа прими силу Святого Духа. Во имя Иисуса Христа подчини свою жизнь Богу сейчас, сейчас, сейчас. Пастор, поднимитесь. Я прошу, чтобы каждый в этом зале простер свою руку к пастору. Этот пастор представляет пасторство пробуждения. The enemy of God will try to come against him.
враг Божий будет пытаться противостать ему и вам, чтобы разрушить. Будет пытаться атаковать его семью. И я знаю, что уже что-то происходит. Я хочу рассказать тебе историю. Когда я был младенцем, врач сказал моей маме, что мне осталось 3 дня жить. Я был на церковном собрании, подобном этому, намного меньше. Моя мама держала меня. И Дух Божий сошел на мою маму. И сказал, я хочу исцелить твоего сына. Мой отец не проповедовал в тот момент. Был китайский проповедник в нашей церкви, миссионер. Моя мама подошла к платформе, к сцене. Дэвид Ниан звали проповедника, она передала ему меня, младенца. Он не молился за мое исцеление. Ни одного слова об исцелении. Он молился о том, чтобы Бог использовал меня, чтобы коснуться народа Китая. Три месяца назад произошла самая большая победа моя личная в Китае. Мне 68 лет, почему он так долго ждал? Но дело в том, что это было время Бога, не мое. 68 лет назад я был мгновенно исцелен. Не потому, что молились за мое исцеление. Но потому что за меня молились, чтобы я был сосудом, через который исполнится воля Бога. Посвятите себя Господу Богу. И сила Божья. Прострите свои руки к пастырю. Отец, во имя Господа могущественное. Молитесь в духе. Во имя Иисуса. Продолжайте молиться, продолжайте молиться. Во имя Иисуса. Мы призываем кровь Иисуса Христа вокруг этого собрания. Вокруг тех, кто смотрит по ГАТ-ТВ во имя Иисуса. Восстань, армия Бога. Прими миссию Бога. И будь исцелен. Аллилуйя. Прославьте Господа, прославьте Господа. Аллилуйя. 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 Слава Иисусу Христу. Вы знаете, 3 поколения на самом деле. Я с Алленом служил, он очень любимый мой проповедник.
Я вычислил, с каких лет он служит. Он подбирал шнуры электрические за проповедниками. Он, я, значит, я высчитал, с 11 лет он служит. С 11 лет он в служении. Слава Богу, аллилуйя. Аллилуйя. Дорогие мои, завтра в 12 часов здесь будет служение. Господь дал особое слово для нашей страны. Что будет на самом деле? И вы знаете, что я вам хочу сказать? Я еще раз повторю, лучше есть шашлык на самом деле здесь, чем смотреть по интернету. Кроме этого, я хочу, в моем сердце есть провозглашено особое благословение на каждого человека, будет особая молитва. И вы знаете, эта конференция в день Пятидесятницы, это был тот день, когда жизнь учеников на самом деле изменилась. И завтра заканчиваем мы это служение, так что завтра 12 часов приглашаю вас сюда. Но хочу вам еще одну вещь прочитать для вас. Скажи это мне, это относится ко мне. Но, брат, это было слово было к церкви в Македонии. Скажи просто тому, кто рядом с тобой, будь щедрым. Мы сегодня не будем собирать пожертвования. Послушайте, что я вам скажу. Это будет дар. Очень правильно написано здесь. Вы знаете, почему они собирали пожертвования? Для Павла. Сюда пришли много служителей. Вы знаете, у нас в Армении... В Армении привыкли, что кто-то что-то несет с собой. Мы привыкли отдавать. Давайте мы будем щедрыми. Здесь, там стоят, есть место для пожертвования, чтобы мы благословили служение этих людей и жизнь этих людей. Чтобы они служили в своих домах, в своих церквях именем Иисуса Христа. Вы знаете, это очень сильное, мощное семя. И посеешь, если ты посеешь, ты во сто крат пожнешь. Будь благословен. И когда вы будете выходить, вы увидите там люди, которые стоят с этими пакетами. Это будет большое благословение для тебя. Я сейчас хочу пригласить сюда Филиппа Рейнера. И еще хочу рассказать несколько вещей про Филиппа. Он великолепный музыкант. Он сын Рика Рейнера. Он великолепный, известный. Рик Рейнер, мой друг, он известный проповедник. Когда я первый раз увидел его, он был маленьким ребенком. Когда я тебя видел, ты был очень маленьким. Он отлично говорит на русском языке, его жена тоже русская. Они из Соединенных Штатов выехали, и они отдали свою жизнь России, чтобы служить России. И вы знаете что? Он великолепный музыкант. Мы сегодня, у нас есть большая честь, чтобы последнюю песню спел для нас он. Давайте будем славить Бога. Скажи, завтра 12 часов. Приходите сюда все. Потому что будет особое слово. Нет, ладно, не буду сейчас говорить. Скажите вместе со мной, Отче наш, сущий на небесах, да светится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, как на небе, так и на земле. Хлеб наш насущный дай нам на сей день. Прости долги наши, как мы прощаем должникам нашим. Не веди нас в искушение, но избавь нас от лукавого. Ибо Твое есть царствие, сила и слава века вечные. Аминь. Аллилуйя. Давайте славить Бога.
І ми любимо Хаястан. Амен. Прикосновение, и милость твоя велика,
Я хочу быть выше, я хочу быть выше. Там, где дух твой дышит, где присутствие твое. Дух во мне течет, любовь свою несет. Перед твоим троном я склонен. Твои просторы, где любовь течет, как река. Ветра дуновенье, твое прикосновение, и милость твоя велика. Я хочу быть выше, там, где дух твой дышит, где присутствие твое. Дух во мне течет, свою несет. Перед твоим троном я склонен. Подним наши руки, и мы к тебе позовем. Дух Святой, мы тебя дождем. Руки к небу вознесем. Дух Святой, всем сердцем ждем.
Учи небу возвесил Дух Святой, мы всем сердцем все, и мы к Тебе воззовем. Дух Святой, мы Тебя так ждем. Руки к небу вознесем, Дух Святой, мы всем сердцем ждем. Дарим Господа за всю эту конференцию, за пророческие слова, за этих людей. Просто возвысим наши аплодисменты и славу Господу Господ, который достоин принять всю славу, все поклонение. Аллилуйя! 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 Шноракален кестер. Благодарим Тебя, Господь. Благодарим. Возлюбленные, мне остается только сказать, что завтра мы встретимся в 12 часов на общецерковном служении. Будет служить наш пастор Артур Симонян. И также в фойе вы можете приобрести диски прославления Филиппа Реннера. Идите с миром, да будут Божьи благословения с вами. Аминь.